Так, в Меркурии скидка. Сегодня у нас что? Воскресенье, да? 30% скидка. Зашел в этот магазин, купил простые перчатки и выиграл стиральную машину. Это просто жесть. Сейчас вывезут, посмотрите, какая стиралка. Просто купил перчатки. Вон, везут стиралку нашу. Какая у нас будет стиральная машина теперь. Будем, наверное, ее продавать. Она нам не нужна, потому что у нас есть, ну, как подарок. Это вообще круто. Давайте ее поближе. Как раз машину подготовили. Сейчас загрузим ее. Вот загрузили. Смотрите, без коробки отдали. Сказали, как подарок. Коробку они оставили себе. Ну, все, поедем ее продавать кому-нибудь.